Кадырова Жанна Ильфатовна. Родилась в Броварах, в Киеве училась и живу. Вдохновлялась, ну вот вообще идея эта возникла, когда я познакомилась с опытом советского монументализма. Была идея сделать э, э, тоже такую подобную вещь, большую, монументальную. Суть ее в чем, что я, если в советских э, в мозаиках фигурируют какие-то герои, там рабочие, там, космонавты. И сейчас мы видим любую идеологию, просто красивые люди, красивые предметы на бигбордах, которые очень быстро меняют друг друга. И вот я как бы взяла эти образы рекламные каких-то героев, вот в частности там главный персонаж, его можно увидеть до сих пор на улицах Киева, там, это персонаж с рекламой духов Эрес Версачи. И вот. и вот монументализируя этих рекламных персонажей, как бы я показываю современную идеологию, что сейчас как бы, можно сказать, навязывается людям. Ну, по сути дела, работа называется монументальная пропаганда. Она отсылает к той пропаганде 20-летней давности и к этой, которая сегодня. Это будут просто абстрактные образы, которые там стоят в красивых позах, там шампанское, машины, праздник, салют, ну такое.